С вами Настя, и сегодня я бы хотела вам задать, вам задать то, что, то, что я не знаю, хотела задать несколько вопросов. Я знаю мне, что посоветуйте мне какую какую камеру, или что, э, чтобы, как бы у меня изображение включило и звук нормально пошел. Как бы. Напишите мне в комментарии. Вот. Э, второй вопрос. Э, я, если честно, я не знаю, что такое, например. Э, я смотрела видео Ивангая и он говорит там что я в будущем что-то вроде такого. Так вот, и да? там было то, что стак 100 100к. Объясни, что такое как бы. Что это? Подписчиков или как? Я не понимаю это. Я недавно просто регистрировалась, у меня 12 видео. Я посмотрела, у меня 331 просмотр. Это круто. Секундочку. Скоро у меня будет вызов. Правда или вызов? Кабум. Кабум. Как бы, как бы, как бы, с какой-нибудь своей подружкой как бы говори как бы, правда, или вызов. И как бы, либо она, либо я должна ответить. А, я передаю привет а, Диане Нечепорук. Она как бы моя подружка, она же в Кантунина Она мне послала письмо, очень красивое. И сейчас я вам его покажу. Сейчас я. нашла как ну, бы вот красивое письмо, как бы вот с лошадкой, но это точно с -то лошадкой да? Я вам сейчас его прочитаю. Привет, Настя. Пишите о Диана, Моя новая фишка, я Рэмбл Дэш. Как бы. она любит то, что будет там. Мне тоже не нравится, кстати. Она написала это 15... О, она написала 4 января. То есть через 8 дней, как бы сегодня, вот, при... ну, вчера пришло. Прости меня за то, что так долго не писала писем. Я просто училась, и не было времени, чтобы это сказать лучше своей подруге. Эм, прости, уж так вышло, ладно? Тебе до сих пор нравятся лошадки Майя понял? Мне да. Ну, она написала мне да. Ну, я написала то, что... Я еще, конечно, не отправила его. Я написала то, что они мне, конечно, нравятся, но я сейчас не занята ими. Ну, ладно, перейдем к другой теме. Ты представляешь, я на Новый год в школе танцевала с одним чебуреком. С Никитой, дебилом. И он э, подумал, что я, если его приглашаю на танец, это, зна это не значит, что я его люблю. На самом деле я его не люблю. А он заходит за мной, за, а он ходит за хвостиком. Потом на художке я рисовала с, с Ритой. И вдруг пришел Никита. Рита разозлилась на него и предложила мне пойти в класс. Но Никита сказал, она никуда не пойдет, пока я ей не разрешу. Потом такая была такая девочка, вот она. Не горюй. И, и в письме найдешь картинку. Вот как бы она. Вот Как бы написано, до встречи. Скучаю я очень. До встречи. До встречи, до встречи. Пикабай. Клаудспарк. Эм, не говорил в письме, найдешь э, картинку. Я ничего не сказала ему и пошла в класс. Я еще тогда ему набрала то, про то, что мы не до 6:25, а до 8:45. Потом в следующей четверти, когда я была на перемене в художке, одна он пришел, я ему показала фигу, он еще сказал, как это моя же партнерша на меня же. Дальше говорить не буду. Вот теперь она, он меня избегает, но по-прежнему ведет тебя как царь в кабучках. Вот дебил, правда? У меня дела сестра Элеонора Порук Романовна. Я сейчас четыре месяца, она милая и хорошенькая. Спросишь, ты высыпаешься? Да, я высыпаюсь. Ты же знаешь, что я сплю как танк. Я что тебе, пода а что тебе подарила? Ну вот, семья. Мне подарили двух лошадок маленького пони, радугу и твайлот. Еще мне подарили пять яиц маленьких лошадок, конфеты и матрешку. Настя, под... Настя другая как бы у нее, значит, подарила мне прозрачную лошадку. Ее зовут Эпплджек. Джек. Я ломала палец, мизинец. Было очень больно. И что самое главное, я ходила с гипсом в школу. В школе. А ты приобрела лошадок маленького пони. Ра... М -м. Блин. Рита напугала меня свой мангл. Это мангл из игры Fry, uh, Friday, как бы, Фокси. Так, вообще, Рита представляет себя аниматориком. Фу, то есть игрушкой аниматориком Фокси. Uh, вот кимера болотная. Это Ритуся Рита, но, к сожалению, я расскажу тебе о, о них позже. Интересно, а Буря в была сильной? знаковый вопрос. Я, конечно, не знаю. Но мне очень кого. Я так опросил. Ответь мне, пожалуйста, и не дуйся. У меня в школе предметы поменяли. Окружающими а набрали еще прибавилась история. Ну, общем, тебе какой школьный предмет на... мне нравится и не нравится? Мне на... нравится мне и зо история, не нравится русский и... и литература. Пока. До встречи. Девочка, у нас сделала собачий кайф и вправду нафига я уехала и как бы мой адрес если потеряла нажать в Катунь на квартиру я не скажу как бы, очень красивые лошадки я их тоже буду рисовать вот мне больше понравилось как бы радуга вот блин вот она очень красивая красивые как бы я вам спасибо за письмо я тебе как бы отошлю письмо и ты найди мой канал и обязательно посмотри видео я всегда буду говорить про тебя э, потому что Хочется мы с тобой увидеться. И всем пока. С вами была Настя. До новых встреч. Люблю.